Смарт-часы на операционной системе Wear OS от Google, они имеют платформу Qualcomm Snapdragon Wear, легкий дизайн, водонепроницаемость 5 атмосфер, постоянный мониторинг пульса, двухдневный срок службы, встроенный GPS, большое количество приложений для мониторинга за здоровьем, автоматическое распознавание активности, и обо всем этом можно прочесть в рекламе к смарт-часам под названием Mobvai TicWatch E2. Но как на самом деле дела обстоят у данной модели, я сейчас вам расскажу. Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. И сегодня с вами мы будем тестировать мой нелюбимый Mobvai. Почему я купил данные часы Mobvai TicWatch E2? Потому что они были ультра дешевые. То есть никто мне их не засылал, никаких ТЗ, ничего подобного. Покупал я на сейле, у меня было чертово туча купонов, мне их некуда было использовать, а это дело было дешево. Дело было вечером, делать было нечего. Коробка, кстати, красивая, мне она нравится. Я думаю, как и вам. Разумеется, написано, что ничего полезного, до 48 часов работы батареи. Это, я бы сказал, что печаль. Они на Wear OS гугловском, разные могут быть watchface, разумеется. Принимают, разумеется, с их слов все оповещения, Google Ассистент на борту, и музыку можно через них стримить. Каким образом, мы с вами узнаем. Опа. Кратко. Достаем. Ощущаете, да, как я к ним отношусь? Внешний вид, я скажу, что не дешево. Если не включать экран, экран мы включим и проверим. По поводу зарядки. Берем с коннекторами 4, большая, магнитная, USB-A. Насколько она функциональна и живучая, вы узнаете в ролике. Но 48 часов это не особая романтика, поэтому смотрим. 7 обзоров в неделю выгружаю, ежемесячно разыгрываю 5 Mi Band 7 серии за лайк, подписку и комментарий к любому видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Там много всего полезного, тем более распродажи проходят регулярно. И пусть даже на площадке нет сейла, очень часто идут сейлы у монобрендов, которые в принципе лучше зачастую, чем глобальные распродажи. Все розыгрыши 30 числа каждого месяца на стриме, иногда опаздываю, но провожу всегда. Перейдем же к смарт-часам. Поставляется данная модель только в черной расцветке корпуса. Дизайн смарт-часов минималистичный, выглядят они, как по мне, довольно привлекательно и стильно. Корпус часов выполнен из поликарбоната с матовым покрытием, материалы по качеству хорошие, как и сборка самих смарт-часов. Быстросъемный ремешок силиконовый, ширина у него 22 мм. Застежка у ремешка пластиковая и классическая. Ремешок по качеству неплохой. При носке смарт-часы практически не ощущаются, но спать с ними неудобно. Ко всему они не имеют функцию мониторинга сна в принципе. Ремешок не натирает, но запястье под ним слегка потеет. На корпусе расположили 4 контакта для зарядки, краткую информацию и датчики мониторинга здоровья, такие как акселерометр, гироскоп, датчик сердечного ритма, выносной датчик с низкой задержкой. На правом торце расположили одну механическую кнопку и микрофон. Кнопка отвечает за переход в меню, возврат, а зажатием можно вызвать Google Ассистента. Переназначить команды возможности нет. Летим дальше. Оснащены смарт-часы AMOLED-дисплеем на 1,39 дюйма с разрешением 400 на 400 пикселей. Рамки у экрана есть, но они минимальные. Плюс за то, что экран слегка утоплен. Скроллинг довольно плавный, но сам интерфейс часто подлагивает, несмотря на то, что часы уже давно выпущены и по идее его должны были допилить с обновлениями. Интерфейс доступен на русском языке, перевод хороший, но не полноценный. В солнечный день при прямом попадании света на экран яркости слегка не хватает. Автояркости на борту нет. Регулировка яркости 5-ступенчатая. Экран автоматически выключается после 15 секунд бездействия. Always on Display на борту. Стиль аудио зависит от циферблата. Включение тапом и выключение экрана накрытием ладонью также есть. Поднятие запястья для активации экрана срабатывает стабильно, но не быстро. Далее, с главного экрана по свайпам сверху вниз это панель быстрого доступа, в которой есть регулировка яркости, включение-выключение режима энергосбережения, режим не беспокоить и не только. Снизу вверх это уведомления, слева направо Google Ассистент, а справа налево виджеты, которые можно персонализировать как и меню. В меню можно найти Google Play, в котором достаточно различных фитнес-приложений, циферблатов, музыкальных плееров, мессенджеров. Также можно скачать калькулятор, диктофон, Google карты для навигации, Google камеру для удаленной фотосъемки и не только. Далее в меню есть будильник, который можно завести прямо со смарт-часов, поиск телефона, контакты, которые можно синхронизировать с вашим Google аккаунтом, напоминания, Google переводчик, тренировки Google Fit, измерение пульса. К слову, пульс измеряется в автоматическом режиме довольно корректно. Погода, секундомер и таймер, которые работают в фоновом режиме. Фонарик, дыхательные тренировки и
различные приложения для здоровья. В настройках можно настроить жесты управления, подключить смарт-часы к Wi-Fi, подключить к смарт-часам Bluetooth устройства, к примеру, наушники или даже нагрудные датчики. Далее можно включить режим полета, блокировку экрана, настроить способы ввода, посмотреть хранилище, посмотреть информацию о смарт-часах, а также обновить прошивку. Летим дальше. Bluetooth здесь ультра старой версии 4.1. Платформа Qualcomm Snapdragon Wear, операционная система Wear OS, встроенной памяти доступна 1,37 гигабайта. Как я уже говорил, система работает очень медленно, часто выбрасывает из приложений, все лагает, пользоваться смарт-часами фактически невозможно. Но отмечу, что после 2 дней использования система почему-то стала работать лучше. И в принципе уже ими пользоваться можно, но микрофризы встречаются, подлагивания и все остальные дела в принципе никуда не делись. Просто не зависают они. На экране, я думаю, вы так видите, что смарт-часы работают не лучшим образом. На форумах можно наткнуться на отзывы владельцев, где пишут, что лагает только первый день, после чего они работают идеально. У меня почему-то не так. Также есть информация о том, что необходимо отключить сервисы MapWi, так как они тормозят ПО. Да, и по факту различных приложений от Google там хватает. NFC модулей нет, спортивных режимов на борту достаточно, автоматическое распознавание активности есть, как и GPS-навигация. GLONASS, Beidou, GPS. В режиме отслеживания плавания, кстати, измеряется количество кругов, грибков, продолжительность, определяется стиль плавания и не только. Далее, разговаривать через смарт-часы нельзя, но можно звонить и принимать вызовы. Только разговаривать придется через смартфон в любом случае. Также можно отвечать на уведомления, печатая на клавиатуре. Но клавиатура максимально неудобная, в уведомлениях отображаются смайлики и даже фотографии. Можно отправлять голосовые уведомления через Telegram и использовать голосовой ввод. Вибромотор слабенький и не настраиваемый, за что минус. Емкость аккумулятора смарт-часов 415 мАч, полный цикл зарядки занимает 1 час 30 минут, время автономной работы в обыкновенном сценарии использования у меня составило практически 2 суток. Время автономной работы на уровне с какими-то топовыми смарт-часами с большим функционалом. А у Mobvite Watch E2 нет такого обширного функционала, поэтому за автономность от меня лично минус. Хотя большинство считают, что этого достаточно. Водонепроницаемость 5 атмосфер, конечно же, я их потопил, по итогу с ними все в порядке, но купаться в соленой воде или ходить в баню с ними, разумеется, я не советую. Летим дальше. Mobvite Watch E2 я подключил к приложению Google Wear OS. В нем можно воспользоваться небольшим магазином с циферблатами, настройка карточек, настройка уведомлений, Google Ассистента, аккаунта. Также можно установить на смартфон Google Fit для синхронизации результатов мониторинга здоровья. Да и в целом для тренировок и не только. Минусы: не хватает производительности, нет автояркости, стоковый ремешок лучше сразу поменять, нет отслеживания сна и слабый вибромотор. Цены можете посмотреть по ссылке в описании к видео. Не забудьте подписаться на телеграм-канал скидок, взаимопомощи и мой личный телеграм-канал. Всем, кто оставит любой комментарий и за просмотр, тоже отдельное спасибо. Вы помогаете проекту. Резюмирую, умные часы Mobvite Watch E2 неплохой выбор, учитывая ценник, который сейчас на Али. Да, они не работают так шустро, как хотелось бы, но у них благодаря операционной системе Wear OS есть большое количество полезных приложений и функций. И сейчас я говорю без сарказма. За эти деньги от меня девайсу скромное да. Еще раз огромное спасибо за просмотр. Добра и удачи вам, дорогие друзья.